Баб Жень, они сказали, что ты Я не поняла, она умерла, что ли? Люб, я сейчас не могу говорить, я в театре. Сейчас покажу, как сделать так, чтобы яички не слипались. Берете вот так. Хорошо. Кать, сделай чай. Сам сделаю, у тебя что, рук нет? Тебе что, сложно, что ли? Ну сделай сам, встань, свой чай. Как ты с моей дочерью разговариваешь? Как ты с ней вообще разговариваешь? Встала, блядь! Чай!